Пожалуйста, ребята, посмотрите, сейчас раннее утро. Это у нас так задумано. Не, ребята, одеваться не надо, вам не будет холодно. Ну, чтобы ушки были свободны. Девочки, пожалуйста, откройте ваши ушки. Мы будем слушать музыку. Здравствуйте, дорогие гости. Максимка, рада тебя видеть. Ты узнал меня, Максим? Максимка? Тебя не Максимка зовут? Сегодня мы будем слушать с вами классическую музыку. Классическая музыка. Так, кто еще не готов? Чьи уши еще не готовы? Так. Ребята, классическая музыка. Это такая музыка, при которой надо не только слушать, но и думать. Поэтому сейчас очень много такой музыки, когда нужно только плясать, прыгать, бегать, веселиться. А классическая музыка учит нас думать. Поэтому в зале должна быть полная тишина. А слушать мы будем произведение Петра Ильича Чайковского. Это великий русский композитор, которого знают во всем мире, которого исполняют во многих странах мира, произведения его исполняют. И вот этот великий композитор написал музыку специально для вас, для детей. И называется она «Детский альбом». Почему? Потому что он очень любил детей, знал все их мысли, очень часто играл с ними, а у него самого детей не было, и семьи не было. И тем не менее он написал вот для вас такой альбом. Самый главный у нас сегодня на нашем вечере это вот этот инструмент. Потому что если бы не было этого инструмента, музыки бы не было. Он называется рояль или фортепиано. Сегодня даже не один, а два рояля. Вот Чайковский писал музыку для рояля и для многих других инструментов. Сегодня вы еще услышите флейту, красивый инструмент, трубу и ударные инструменты. Но не было бы музыки, если бы на рояле не было кого? Исполнителей. Ведь кто-то на рояле должен играть. Это очень трудно научиться играть. Вы сейчас посмотрите, как быстро бегают пальчики у пианистов, как они хорошо слушают. И они не думают о том, как красиво сыграть. Они думают, чтобы вы поняли, что хотел сказать вам композитор Чайковский. Сегодня на рояле будут играть такие пианисты. Оксана Чесар, пожалуйста, приветствуем, ребята, ее. И Александр Жан, пожалуйста. Петр Ильич, я вам сказала, он не имел семьи, но он очень часто гостил в доме своей сестры, Анны Давыдовой. А у Анны Давыдовой было много детей, и были ее племянники, это были его племянники. Он часто с ними играл, часто бывал в детской. И когда он приезжал из зарубежных поездок, он спешил все свои впечатления рассказать этим детям. Они очень радовались и ждали, когда он наконец приедет, Петр Ильич, и расскажет им много интересного, а самое главное, поиграет на рояле. Дом Давыдовых был расположен в сельской местности, ребята, в деревне. Но это был большой, красивый, двухэтажный дом. Там была большая зала, где принимали гостей, где стоял вот такой рояль, на котором играл Петр Ильич. А с детьми тогда занимались гувернанты и гувернантки. Они не ходили в школу, они учились дома. И обязательно учились музыке, учились танцам, потому что надо было принимать гостей, красиво танцевать, уметь играть на фортепиано. Ребятки, но это было, знаете, когда? Это было 150 лет тому назад. Вы можете фантазировать? Что-нибудь придумать? Не слышу? Да? Давайте мы пофантазируем и как будто мысленно перейдем вот туда 150 лет назад. Сможем? Сможем? И нас как будто Петр Ильич пригласил в свой дом. Давайте так? Давайте. А вы знаете, этот дом был в сельской местности, и тогда не было ни телевизоров, ни компьютеров, ни магнитофонов, ни радио, там не ходили машины, и даже не было телефона. Там была тишина, ребята.
И дети могли слышать, что в тишине, что мы слышим? Шелест листьев, как капельки ударяют дождя в стекло, где-то помычит корова, и, конечно, как поют птицы, как журчит ручеек. В доме Давыдовых утро начиналось, знаете, с чего? С молитвы. С молитвы. Они верили в Бога. И вот представь себе раннее утро. За окном синеет рассвет, всходит солнце. В домах в деревне уже затопили печки, дымочек такой тоненькой струйкой поднимается вверх, огоньки светятся в домах. А мама тихонько входит в спальню, смотрит на своих спящих деток, целует их и молится о них, чтобы Господь благословил ее и эту семью. Завтрак, а потом дети отправлялись в самую любимую свою комнату, в детскую, где они играли. Петр Ильич очень любил наблюдать, как играют дети. Такое веселье, такая радость. Сейчас вы послушаете любимую игру детей и любимое произведение Чайковского «Игра в лошадки». Как играли в лошадкой в комнате, в лошадке? Брали палочку, садились на нее верхом и скакали. Кто вперед, кто кого обгонит. А потом будет исполняться второе произведение, которое называется «Марш деревянных солдатиков». Вот марш деревянных солдатиков – это очень интересно. Солдатики можно расставить на столе, организовать целое сражение, как вот эти мальчики сейчас организуют. Мальчики, вы умеете играть в лошадки? Да. А теперь послушайте, как об этом написал Петр Ильич. Итак, солдатиками можно играть, впереди идет офицер, потом идут маленькие барабанщики, вы услышите, как звучит барабан вот на этих ударных инструментах. Исполнять будет на ударных инструментах Илья Ильдаркин. Послушайте внимательно. И когда играешь в солдатики, можно даже помечтать. Я ведь тоже когда-то буду не только солдатом, может, офицером и даже целым генералом. Партия фортепиано Александр Джан. Игра в лошадки, марш деревянных солдатиков.
партию третью исполняет Вячеслав Воронин. Видите, он сейчас будет. Во что играли девочки? Конечно, они играли в куклы. Первое произведение, которое будет исполняться, это «Болезнь куклы». Это, конечно, тяжело, когда куколка уже постареет. Может быть, мама сказала, скоро ее надо нам заменить на другую. Может, у нее ручка там сломалась, или волосики выпали, мы не знаем. Но девочке жалко свою куклу. Она доверяла ей все свои секреты, укладывала ее спать, одевала ей новенькие платьишки. И, конечно, она очень грустит, когда кукла заболела. Может, она уложила ее в кроватку, может, она ей подает лекарства, может, она ее качает, может, она даже плачет, когда кукла болеет. Послушайте, это грустное произведение. Когда кто-то болеет, это грустно, и надо его жалеть. Болезнь куклы. Однажды мама пришла и сказала: дочка, иди посмотри, у меня для тебя сюрприз. Открыла коробку, а там замечательная новая кукла, еще лучше той, которая была. Ну, конечно, жалко расставаться со старой куклой, но новую девочка схватила, наверное, она с ней кружилась, танцевала, плясала, а может быть, просто прижала к себе и думала: эту куколку я буду очень беречь, очень жалеть, очень любить. Спасибо, мамочка. Послушайте, новая кукла.
Давыдовых. После того, как дети наигрались, они решили поехать, знаете куда? Все слышат? Все знают это слово? На ярмарку. На ярмарку где-то большой магазин под открытым небом. Там продают все и сладости, и игрушки, и ложки, и посуду. Все самое вкусное. И там, знаете, приезжают туда очень много артистов, таких бродячий цирк, например, какой-нибудь. И бывает очень много музыкантов. Они играют прямо на улицах. Так как это простой народ, они играли на ложках, на балалайке, а чаще всего на гармошке. И, конечно, дети с удовольствием поехали на ярмарку, а тогда ездили на чем? На лошадях. Знаете, сели в сани, кругом много снега, скоро Новый год, Рождество. Приехали на ярмарку, накупили подарков и, конечно, послушали музыку. Вы услышите два произведения, будут они исполняться без перерыва. Первое произведение «Мужик на гармонике играет». На Руси любили протяжные, красивые такие песни. А второе произведение «Камаринское». Там хочется прям, ноги сами в пляс идут. Сами послушайте. Пожалуйста. Исполняет Александр Жан. Мужик на гармонике играет и Камаринское. Вернулись домой, отдохнули, и надо готовиться к празднику. Ждали очень много гостей. В большой зале зажгут большую люстру, откроют все кресла, придут много гостей, готовились, шили красивые платья девочки. Они ждали, когда наступит рождественский бал. И, конечно, тогда учителя учили детей танцевать. Это были сложные танцы. И вот мы сейчас послушаем, какие танцы готовили дети, чтобы исполнить на балу. Я очень рада, что вы все внимательно слушаете, что вы так хорошо открыли ушки. Да, спасибо. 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 Первый танец, который будет учить с ними учитель музыки, это полька. Это не очень трудный танец. Но там нужно прыгать хорошо и танцевать парами. Послушайте польку. Полька. Оббегала вокруг него. Послушайте мазурку.
танцев вальс. Когда вы вырастете большим, вы тоже, может быть, придете на свой первый бал и будете танцевать вальс. Когда все кругом в вальсе обычно кружатся, это очень быстрый танец, летят ленточки от платьев, от причесок, летят платья, струится у девочки, это очень красивый танец. Пожалуйста, вальс. Вечер, и обычно вечером в доме Давыдовых собирались все в гостиной, топили камин, чтобы смотреть на пламя, и Петр Ильич любил рассказывать о своих зарубежных поездках. Он часто бывал в разных странах, и, конечно, видел там много интересного, и все это он выражал в своей музыке. И не только рассказывал, но и играл на рояле. Сейчас вы послушайте итальянскую песенку. Он был в Италии, и в городе Венеции, это особый город Венеции в Италии, он, знаете, расположен на воде. Там вместо улиц каналы, по которым не ездят машины, а ходят лодки. Такие красивые лодки, может, вы видели, называются гондолы. А в них стоит, управляет лодкой гондольер, таким шестом. И часто он поет, и по воде так голос его очень хорошо, красиво разносится. Там он слышал эту песню. Послушайте, итальянская песенка. Исполняет Екатерина Машукова. А в Германии, где он был, там люди не только пели, но они любили прихлопывать, притопывать и веселиться под песню. Послушайте немецкую песенку, а Екатерина и Оксана помогут нам хлопать и топать. Хотите так? Пожалуйста. Партия фортепиано Александр Джад. Пожалуйста. Немецкая песенка.
о Франции. Во Франции Петр Ильич слышал старинную мелодию, которую исполняли во времена, когда еще были рыцари. Рыцари сражались на турнирах, а прекрасные дамы переживали за них. Часто ждали их, когда они уезжали в сражение. Послушайте, старинная французская песенка. Это самое любимое и самое исполняемое произведение Чайковского. Исполняет Екатерина Мушукова. Мальчики, мальчики. Это город, который находится на берегу Средиземного моря. Оттуда Петр Ильич привез неаполитанскую песенку. Представляете, море блестит на солнце, оживленная набережная, тут торгуют фруктами, сладостями, рыбой, много народу, все веселятся, иногда поют. Неаполитанскую песенку вы услышите в исполнении не только на фортепиано, но и на трубе. На трубе будет играть Алексей Карик. Послушайте, неаполитанскую песенку. Беседы у камина, и дети отправляются спать в детскую. И тогда у них была, знаете, няня, которая укладывала детей спать. И, наверное, вы знаете такое стихотворение. Послушайте-ка меня. Уже темнеет, уже детки в кроватках. И начну у няни сказку я просить. И начнет мне няня сказку говорить. Как Иван-царевич птицу жар поймал, как ему невесту серый волк достал. Слушаю я сказку, сердце так и мрет. Засыпает тишина, Баба-Яга.
начался сон, а с ним пришли сладкие грезы. Грезы – это мечты. Что у вас самые любимые? Какое у вас самое любимое желание? Ребята, посмотрите на меня, у вас есть любимые желания? И обычно эти любимые желания снятся вам во сне. Или это красивые цветы, или это прекрасные феи. Они называются сладкие грезы. Послушайте. Это сон. А теперь будет для вас сюрприз. Вы знаете, что дети намного талантливее взрослых, потому что дети могут придумать то, чего мы никогда даже себе представить не можем. Любите фантазировать? Любите себе что-нибудь представлять? Да? Ну, сейчас проверим. Сейчас будет исполнено произведение. Его будет еще и на флейточке играть музыкант. Так, я не скажу вам его название. Вы представьте себе, что вы представляете, что себе представлял Петр Ильич, когда сочинял эту музыку. И название этого произведения скажете мне вы. Ладно? Только не будете кричать хором, а вот кто поднимет руку, того я спрошу. Ладно? Хорошо, договорились? Пожалуйста. Девочка, скажи, как называется? Не слышу. Птички в лесу она. Птички в лесу она назвала. Песня в лесу. Очень красивая. Птички она сказала. Птицы в лесу.
Хорошо, птица в лесу. Очень близко к тому, что он написал Петр Ильич. А кто еще, у кого есть другие названия? Что больше никто? Пожалуйста. Что? Поющие птицы. А еще? Молодец, молодец. Еще кто-нибудь? Попал Пожалуйста. мальчик. Вот перед этим не слышно. Песня леса. Пожалуйста. Пожалуйста. Скажи громко, я микрофон, вы меня слышите, а я вас нет. Воробьи? Ну, ребятки, вы все... Пожалуйста. Пение птиц. Ребятки, вы все прекрасно поняли, что это пение птиц. Воробушки. Ребятки, послушайте, как назвал это произведение Петр Ильич. Это называется песня жаворонка. Жаворонок такая маленькая-маленькая птичка, она высоко в небе, ее не видно, а вот такое прекрасное пение слышно. Помогал вам услышать эту песню Вячеслав Воронин. Мы благодарим вас, что вы пришли послушать музыку. Этот концерт организовал Александр Чан. Спасибо ему за это. Мы хотим, конечно, вас увидеть еще раз здесь. Пожалуйста, приходите. И я вам еще больше хочу сказать. 9 числа, вы меня все слышите, кому понравился этот концерт? 9 числа в этом зале, так, минуточку, внимания. Так, я попрошу минуточку внимания. Так, посмотрите-ка на меня. 9 числа в этом зале будет играть большой концерт в 2 отделениях. Девочка. Ей 12 лет. Это будет очень серьезная музыка. Этот концерт будет бесплатный. 9 числа в 5 часов вечера. Пожалуйста, приходите. Девочку это зовут Асаджан.